Я наняла двойника, чтобы меня ненадолго заменили. Она справилась с работой лучше, чем я ожидала. Я просто хотела немного отдохнуть. Всего лишь пара дней передышки. Разве я многого просила? Но чего они мне стоили? Мне очень нужен был отпуск. Работа в торговле и так всегда была адом, а с приходом ковид все стало в 10 раз хуже. Но мне нужно платить по счетам и кормить семью. Нет нам грешным покоя, да? Я просто не могла себе позволить отпуск, хоть отчаянно нуждалась в нем. А потом моя подруга Натали рассказала мне об одном сайте, который может решить все мои проблемы. Там могут подобрать кого-то очень похожего на вас, и он везде заменит вас на несколько дней, чтобы можно было спокойно отдохнуть. Я провернула это в прошлом месяце, и это было именно то, что нужно, сказала она, протягивая мне визитную карточку с адресом веб-сайта. Сначала это показалось мне немного странным. Я имею в виду, каковы шансы, что какое-то агентство вообще сможет найти кого-то настолько похожего? Но изо дня в день работа высасывала все мои силы. Мне нужен был перерыв. Поэтому однажды вечером после особенно ужасной 12-часовой смены я зашла на сайт, чтобы самостоятельно все изучить. Там было множество фотографий мужчин и женщин, стоящих бок о бок с невероятно похожими на них людьми. Хотя разница между ними все же была заметна. И отзывы клиентов, которые писали о том, как программа подбора помогла им. Я подумала, что раз Нат дала мне купон, то нужно попробовать. Какого черта? После введения промокода открылась страничка с соглашением, содержащим длиннющий список условий и положений, которые я, как обычно, прокрутила не читая. Затем нужно было загрузить свою свежую фотографию или сфотографироваться с помощью веб-камеры. Как только эта часть была выполнена, мне пришлось ответить на несколько довольно личных вопросов и скорректировать радиус поиска. Я ограничилась 100 милями. Результата не пришлось долго ждать. Совпадений в данном районе не обнаружено. Чего и следовало ожидать, но попробовать стоило. Выкинув произошедшее из головы, я отправилась спать, но на следующее утро получила уведомление по электронной почте, в котором говорилось, что есть совпадение. Я изучила профиль двойника и была даже немного обеспокоена нашим поразительным сходством. Однако, встряхнувшись, прогнала это чувство и кликнула мышкой, подтверждая свое согласие. Согласно контракту, мой двойник должен был откликнуться в течение часа. Честно говоря, я была настолько взбудоражена, что даже подпрыгнула от радости. Наконец-то появился шанс ненадолго сбежать от дел, думала я. Женщина из агентства появилась на моем пороге на следующий день на 10 минут раньше назначенного срока, и я просто не могла не таращиться, открыв дверь. «Вау, я как будто смотрюсь в зеркало!» – воскликнула я. «Кстати, как тебя зовут?» «Фактически, теперь я – это ты, включая имя», – ответила она. Я провела для нее экскурсию по дому, подробно рассказав об аллергии моих дочек и предпочитаемой ими еде. Она записала все в блокнот и задала несколько обычных уточняющих вопросов. В тот момент ничто не внушало опасений. Честно говоря, я думаю, что была настолько рада свободному времени и возможности отдохнуть от работы, что мне было все равно. Не поймите меня неправильно, я ясно дала понять, что буду проверять своих детей по крайней мере 2 раза в день через FaceTime. Я не идиотка, и веб-сайт сообщил мне всю ее личную информацию, которая могла бы пригодиться в случае, если мой двойник сделает что-то сумасшедшее. Например, попытается обворовать меня или что-то в этом роде. Так что я не видела причин для беспокойства. Это было именно то, что мне нужно, и я твердо решила насладиться отдыхом. Судите меня, если хотите, но я схватила свои сумки и ушла, полностью уверена, что волноваться не о чем. Все было прекрасно, пока я не попыталась позвонить и проверить, как там мои дети. Никто не взял трубку. Сначала я немного рассердилась и расстроилась, подумав, что они, скорее всего, играют в видеоигры или смотрят фильм, вместо того, чтобы делать уроки. Но я оставалась спокойной. Я не хотела тратить свои долгожданные несколько дней свободы на переживания по пустякам. Однако на следующий день я снова не смогла до них дозвониться и уже начала беспокоиться, действительно ли у них там все в порядке. Я пыталась не думать об этом и не нервничать, но все же мне было необходимо узнать, как у них дела. И я позвонила соседке. «Бар по телефону, с кем я говорю?» «Отлично, это Мэл из соседнего дома. Я не могу дозвониться до детей. И...» Это было все, что я успела сказать. Секунду спустя Бар прервала меня. «Это что, какая-то шутка?» «Что ты имеешь в виду?» Я не знала, что еще на это ответить. «Моя соседка на кухне пьет кофе, а ее дети играют рядом с ней. Я не знаю, кто вы, но советую нас больше не беспокоить». Она повесила трубку. Сомнения превратились в лавину беспокойства, накрывшую меня с головой. Нужно было немедленно вернуться домой. Я отменила остаток отпуска и к утру уже была у дома. Я уезжала недалеко, но все равно казалось, что дорога обратно заняла целую вечность. Въезжая на подъездную дорожку, я вдруг ощутила, как меня переполняет какое-то странное, жуткое и тошнотворное чувство. Что-то было не так. И каждый шаг двери казался шагом к краю пропасти. Я воткнула ключ в замочную скважину и попыталась открыть дверь.
но она не сдвинулась с места. Я дважды проверила, правильный ли ключ я использую. Затем постучала. Было холодно, немногим больше 10 градусов. На крыльце зажегся свет, и к двери подошел мой двойник в моей же пижаме. Моя младшая дочь с сонными глазами стояла прямо за ней и чистила зубы. «Могу я вам чем-нибудь помочь?» – спросил двойник через тонкое стекло, отделявшее нас друг от друга. «Конечно, впусти меня», – сказала я, помахав рукой дочери. Она бросила на меня взгляд, который я никогда не забуду, как будто не узнала меня. «Прошу прощения, я вас знаю? Вам лучше уйти с моей лужайки, пока я не вызвала полицию». «Это просто смешно! Хлоя, впусти меня!» Обратилась я к дочке. Она испуганно спряталась за двойником. «Мэм, вы пугаете мою дочь. Уходите», – скомандовал двойник. «Твою?» – огрызнулась я, стараясь не показывать своего раздражения. «Что, черт возьми, происходит?» «Это я здесь живу! Я наняла тебя!» – крикнула я. Но она выглядела такой же испуганной, как и моя дочка. Неужели она пытается заставить меня думать, что я сошла с ума? Это что, какой-то розыгрыш? «Милая, иди наверх», – сказал мой двойник Хлоя, и та послушно убежала. Когда мы остались один на один, она бросила на меня презрительный взгляд. «У вас есть 5 минут, чтобы уйти, или я звоню в полицию». У меня возникло неприятное ощущение, что она говорит совершенно серьезно. Поэтому я полезла в сумочку и достала телефон. Я открыла и показала ей сайт, на котором наняла ее. «Это не игра, это моя семья. Что ты с ними сделала?» – пробормотала я. Она посмотрела мне прямо в глаза и хитро улыбнулась. «Теперь они моя семья», – спокойно сказала она и закрыла дверь у меня перед носом. Мне хотелось кричать во всю глотку. Это не могло случиться со мной, но все реально. Я вернулась к своей машине и позвонила в полицию. Я была уверена, что они во всем разберутся. Полицейские приехали через 10 минут и внимательно выслушали мою историю. Они приняли мое заявление, которое наверняка прозвучало очень странно, а затем пошли к дому поговорить с двойником. Я полагала, что все разрешится довольно быстро, но вместо того, чтобы просто прогнать ее, они забрали нас обоих в участок для снятия отпечатков пальцев. Так еще лучше. Я уже устала от этой мошенницы, пытающейся присвоить моих дочерей, презрительно сказала я, глядя прямо на нее. Но потом я снова увидела Хлою, все еще выглядящую такой же испуганной, и задумалась. Детям угрожали? Была ли Хлоя и Тия в опасности? Мне нужно было найти способ поговорить с ними наедине. Ради этого в участке я пропустила двойника снимать отпечатки пальцев первой. Тия и Хлою тоже привезли на полицейской машине. И они ждали, когда все закончится. Я подбежала к ним, взяла их в руки и стала торопливо расспрашивать. «Девочки, вы должны сказать мне, все ли в порядке? Она что-то сделала с вами?» Обе они были бледными, как призраки. Тия отстранилась от меня. «Не трогай нас!» – взвизгнула Хлоя. И из угла вышел полицейский и строго посмотрел на меня. «Мэм, держитесь от девочек подальше, пока все не решится», – строго сказал он. Я прикусила язык, хотя хотелось его задушить. Они моя семья. Это просто безумие. Но я не стала рисковать и создавать новые проблемы. Поэтому я просто отошла и молча смотрела, как он уводит девочек в другую комнату. Мое сердце разрывалось, я никак не могла перестать думать о Хлое. Никогда не видела ее такой испуганной. Что, черт возьми, такого эта женщина сделала с ними, что они совсем забыли меня? Через 2 минуты настала моя очередь снимать отпечатки пальцев. Я вошла и шлепнула руку на устройство сканирования, полагая, что это все разрешит. Но через несколько мгновений офицеры в недоумении переглянулись. «Это странно. Дайте мне взглянуть на вашу руку», – попросил один из них. Он перевернул ее ладонью к себе и внимательно осмотрел. «Вы обожгли пальцы, мэм?» Я выдернула свою руку и посмотрела. Мои отпечатки пальцев исчезли. Кажется, я стояла в прострации довольно долго, потому что офицер предложил взять у меня кровь и слюну для установления личности. Но я заметила, как двойник пытается убедить шерифа отпустить ее с моими детьми. «Ты не можешь забрать их! Я не знаю, что, черт возьми, ты со мной сделала, но это мои дети!» – закричала я и бросилась к ним. Она закрыла собой Хлою и Тию. Через мгновение 2 офицера выстрелили в меня электрошокерами. Когда я очнулась, мне сообщили, что женщина, которая называлась моим именем, не выдвинула никаких обвинений, но она подала на судебный запрет. Вы не можете приближаться к ней или ее детям ближе, чем на 100 ярдов. Потом я узнала, что ее отпечатки пальцев совпадают с моими. Это невозможно, но так оно и было. «Как же так вышло?» – всхлипнула я, плетясь по вестибюлю. У меня была только одна последняя попытка – Натали. Конечно, она поможет мне разобраться во всем этом сумасшествии. Я выскочила из участка и в бешеном порыве поймала такси к ее дому. Она копалась в саду. «Слава богу, ты здесь!» – подбежала я к ней. «Что случилось?» – спросила Натали, шокированная выражением моего лица. «Ты должна мне помочь. Тот сайт, о котором ты мне рассказывала. Женщина, которую я наняла, забирает мою жизнь. Она даже каким-то образом заставила девочек поверить ей. Я не знаю, что делать. Ты единственная, к кому я могу обратиться», – выкрикивала я. Натали в смятении пыталась переварить все, что я ей наговорила. Ее мозг окончательно включился только когда я закончила свою тираду. Затем она заговорила, и меня снова поглотил страх.
Мне очень жаль. Я вас знаю.